Слушайте до конца эти молитвы с верой, и Пресвятая Богородица обязательно поможет вам. Во имя Отца и Сына и Святого Духа. Аминь. Пресвятая Владычица Богородица и Преснодева Мария, Матерь Божия, Светильница Небесная, Ковчеже Привечного Слова, Жизнедарница и Сокровищница Милости, преклоняя колени души и тела чувством покаяния и веры, приступаем ко Твоему непорочному образу, о дивная Царица, в сокровенных чресвах носившая солнце правды, Тебе молим, помилуй и защити нас. Напишите имена и прошения в комментариях. Раб Твоих недостойных, помози во всяких нуждах наших, о чудодейственная звезда восточная, освети тьму неведения нашего, направи нас на путь истинный и праведный, на Твою бездонную милость и на Твое всесильное предстательство уповаем, ведая, что Ты мост, ведущий к божественной милости, лестница, возводящая к небесному царству, о покровительнице мира, по Твою защиту прибегаем, от всякого зла и врагов видимых и невидимых нас избави, от меча глада и от всякой беды сохраняй нас, в часах тяжких искушений, в моментах сомнения и отчаяния, будь нам спасительным якорем, о спасительнице больных, прикоснись к нашим телам и душам, и даруй исцеление от всяческих недугов и болезней, благослови Владычице плоды труда нашего, в повседневных делах и работе, направляй наши руки, утверждай наши умы в правде и согревай наши сердца в любви. Помощь Твою умоляем на наши семьи, детей и сохранение мира среди близких. Пусть будет благословено во всем по воле Божией житие наше. Ведомы нам, Госпоже, недостатки наши и грехи многолетние, стены между нами и Господом воздвигли мы сами, но уповаем на Твою безмерную милость и предстательство, очисти нас от всякой скверны, соделай нас достойными слугами Христовыми, чтобы наша жизнь стала жертвой богоугодной Богу. О, драгоценный жезл, расцветший из корня Давидова, прими смиренные молитвы наши, предстань за нас на страшном суде, когда придем пред лик Божий, облеченный в грехах. Ты, которая есть и надежда непобедимая, покров непроницаемый, защити нас от вечного осуждения и даруй нам вечную жизнь в Царстве Небесном. И так, Владычице, с верой и любовью обращаемся к Тебе, заступнице человеческого рода, зная, что Твои молитвы несут в себе ключ к божественной милости. Не остави нас, Госпоже, в горести и испытаниях, но будь с нами, как сильная защитница и милосердная Матерь. Аминь. Пресвятая Владычица Богородица и Преснодева Мария, Мати Света и Покровительница наша, Предстательница и Благословенная, простри к нам Твои неоскудные руки, полные милости и благодати, о Величественная Царица Небесная, взявшая на Себя благоволение Божие и родившая свет во тьме нашей жизни, Владычице, просим Тебя, услышь нас. Напишите имена и прошения в комментариях. Грешных, склони к нам Твое непреложное ухо и услышь мольбы наши, возносимые с глубокой верой и трепетом. Величественная Матерь Божия, просим Тебя о благословении наших дел и трудов. Озари нас светлостью Твоей мудрости, чтобы наш труд был полезен и приносил плоды славящие Бога. Помоги нам в повседневных заботах, укрепи в нас веру и надежду, научи нас терпимости и смирению. О Светлейшая Царица, врачевательница наших душ и тел, помилуй нас, исцели наши раны и недуги, дай нам силы переносить болезни и страдания. С верой в Божье провидение мы просим Тебя о здравии и благополучии наших близких, о долгих летах жизни и наследии Царства Божьего. О Матерь Милосердия, заступись за нас перед Всевышним, очисти наши души от греха, наполни их светом и радостью, защити нас от врагов видимых и невидимых, от злобных намерений и пагубных страстей, осени нас Твоим милосердным покровом, дабы зло не могло прикоснуться к нам. Пресвятая Богородице, укрепи и благослови наши семьи. Напишите имена и прошения в комментариях. Облей их потоками Твоей неистощимой любви и благодати,
пусть в наших домах всегда царит мир, согласие, христианская любовь. Дай нам мудрость воспитания детей, счастье и уважение в супружестве. О, великая ходатайце нашего спасения, благодарим Тебя за Твою безмерную любовь и заступничество. Возносим к Тебе наши души и сердца, как жертву хваления и благодарности. О, Пречистая Дева, не оставь нас в пути тяжком и в час испытаний. Будь с нами во всякой нужде и скорби. О, Мать Вечного Света, настави нас на путь спасения. Пусть по Твоим благословениям и водительством мы достигнем вечной жизни, где воедино со всеми святыми будем славить и превозносить Тебя вместе с Небесным Отцем и Твоим Пречистым Сыном и со Святым Духом во веки веков. Аминь. Сокрушившему брани мышцы Своею и проведшему Израиля сквозь Черное море, поим Ему, яко Избавителю нашему Богу, яко прославися, Пресвятая Богородице, спаси нас. Далеко вствуется тварь, да веселится же и Давид, яко от колена и от семени его, произойде жезл, цвет носящий Господа, Творца всяческих. Пресвятая Богородице, спаси нас. Святая святых во святим святилище, младенец возлагается, воспитайтесь от руки ангеловы, все убоверно спразднуем в Рождестве я. Пресвятая Богородице, спаси нас, ни плоды не рождающая Анна, но небесчадна Богу, себо пренаречесть от родов чистая Дева Мати, тем же естества из растезиждителя в рабе и образе. Пресвятая Богородице, спаси нас, тяни злобивую Агницу Агнца Христа, младенца от чрева Твоего приведшую в наше существо, все от Анны, рожденную Тя песню почитаем, слава Отцу и Сыну и Святому Духу, три безначально славлю, три свято пою, три сопресносущно в существе едином проповедую, един Бог Отце и Сыне и Дусе славословится Бог, и ныне и присно и веки веков, аминь. Кто видит от роча Его же не все Отец млеком питаемое, или где видена бы с Дева Мати, истину почу мал бы я, Богородительница чистая. Утвердися сердце моего, Господи, вознесися рог мой в Бозе моем, расширишася на враги уста моя, возвеселихся о спасении Твоем. Пресвятая Богородице, спаси нас. Воспитавшися во святая святых Дева Пречистая Богородице, высшая явилася исти твари, зиждителя плотью поросшей, Пресвятая Богородице, спаси нас, благословенно чрево Твое, целомудренная Анно, плод бо израстила исти девство, юже бессемено питателя твари росшую, избавителя Иисуса. Пресвятая Богородице, спаси нас, Тя блажит преснодева вся тварь, от Анны днесь росшуюся, от корени Исеева жезл, пречистствует Христа израстившую. Пресвятая Богородице, спаси нас, Тя высшие все твари, Богородице, показуя, чистая Сын Твой, еже от Анны величи Твое Рождество и всех веселиднесь. Слава Отцу и Сыну и Святому Духу, Тебе поклоняемся, Отче, безначальным существом, поем безлетного Сына Твоего и чтем сопресносущного Духа Твоего, яко единого Троя естеством Бога, и ныне и присно и во веки веков, аминь. Святодавца и начальника жизни человеческие роше, чистая Богородице, явилася еси сокровище жизни нашия и дверь неприступного света. Господи помилуй, Господи помилуй, Господи помилуй. Дева Мария и Богородица истину, яко облак света, днесь воссия нам, и от праведных предгрядет в славу нашу, никтому Адаму суждается, и Ева от усвободися, и сего ради зовем, вопиюще с удерзновением едини чистей, радость возвещает Рождество Твое всей вселенней. Пророка Аввакум умныма очима, проведи Господи пришествие Твое, тем и вопияше, от юга приедет Бог, слава силе Твоей, слава снисхождению Твоему. Пресвятая Богородице, спаси нас, патриарх Иаков, провиди в спасе, величие ясно строение Твоего, вопияше духом, ко Иуде глаголя тайно, от лета росли вошел, есть и сыне мой, возвещаю Тя, о Девы Бога,
Пресвятая Богородице, спаси нас, ныне жезл Ааронов, от корени Давидова прозябший, ныне Дева Чистая происходит, и сликовствует небо и земля, и вся отечество языков Иоанна и Иоаким таинственно. Пресвятая Богородице, спаси нас, ныне да веселится небо, да радуется же земля, и далекует Иоаким и Давид. Ов, убо яко родитель Твой, истинно росшее Бога, ов же яко пратец Твой, проповедая Твое величество, я чистая. Пресвятая Богородице, спаси нас, срадуется Тебе днесь, Богомудренная Анна Вселенная, избавителя бытая Матерь просвела еси, юже от корени прозябшую Давидова, жезл силы нам носящую цвет Христа. Слава Отцу и Сыну и Святому Духу, славлю безначально Бога, Отца и Сына и Святого Духа, единосущную Троицу несозданную, ей же предстоят серафимы благовейно зовущие, свят, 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 еси Боже, и ныне присно во веки веков, аминь, пребезначальное начало, начало приемлет из Тебе, Богородительнице, плотским временем и пребывает собезначально, и воплощся Слово Отче и Духу сопресносущны, сохраняя божественное достоинство. Господи Боже наш, мир дашь нам, Господи Боже наш, стяжины, Господи, разве Тебе иного не вемы, имя Твое именуем? Пресвятая Богородице, спаси нас, Пречистое Твое Рождество, Дева непорочное, несказанно и зачатие неизлаговано, и рождение Твое невеста невестное, Бог Бобе весьмя облекися, Пресвятая Богородице, спаси нас, днесь да веселятся ангельские чини, песнями далекую сущие из Адама, родися Боже за уцвет, возрастивший Христа, единого Избавителя нашего, Пресвятая Богородице, спаси нас, дни сиево разрешается осуждение, разрешается же и неплодство, я дам древние клятвы о Рождестве Твоем, Тобою бо отли избавихомся, Пресвятая Богородице, спаси нас, слава Тебе прославшему неплодную днесь, роди Боже за пресноцветущее от обещания, от Него же прозябе Христос, цвет жизни нашая, слава Отцу и Сыну и Святому Духу, слава Тебе, Отче Святый, Боже нерожденье, слава Тебе, Сыне безлетнее, единороднее, слава Тебе, Душе Божественный и Супрестольный, от Отца происходяя и в Сыне пребывая, и ныне присно и во веки веков, аминь, бы чрево Твое солнце носило, прибы чистота Твоя, яко же прежде невредима Дево, Христос бо солнце, яко чертога жених явися из Тебе. Яко воды морские, человеколюбче, волнами житейскими обуреваюся, тем же, яко Иона, такого пиюти, возведи отли живот мой благоутробный Господи. Пресвятая Богородице, спаси нас, святую святых сущу, целомудренней родители Твои чисто, возложишься Тя в храме Господней, воспитайтеся честно и уготовайтеся в Матерь Ему. Пресвятая Богородице, спаси нас, неплоды и матери ликуйте, дерзайте и играйте, бесщадные, бесщадно бо неплоды, Богородицу прозябает, я же избавит от болезни Евы и клятвы Адама. Пресвятая Богородице, спаси нас, слышу Давида, поющая Тебе, приведутся девы во след Тебе, приведутся в храм царев, и с ним Тя и Ас, черь цареву воспеваю, Пресвятая Богородице, спаси нас, поем святое Твое Рождество, чтим и непорочное зачатие Твое, невесту Богозваная и Деву, славят же с нами ангелов чини и святых души, слава Отцу и Сыну и Святому Духу, в Тебе троическое таинство поется и славится чистое, Отец, бо благоволи и Слово вселися в Тя, и Божественный Дух Тебе осени, и ныне и присно и во веки веков, аминь. Золотая кадильница бываеси, огнь по утробе Твоей вселися, слово от Духа Свята, и человеческим зраком в Тебе видися, Богородительница чистая. Господи помилуй, Господи помилуй, Господи помилуй, Иоаким и Анна поношение бесчадства, и Адам и Ева отли смертные, освободистася, пречистая, во святом Рождестве Твоем, то празднуют и люди Твои, вины при грешении избавшися в них дозвать эти, неплоды рождают Богородицу и питательницу жизни нашей,
Слава Отцу и Сыну и Святому Духу, и ныне и присно и веки веков. Аминь. Молитва купное воздыхание неплодства и бесчастство, яким же Иоанны благоприятное, и во уши Господни в ниде, и прозябе плод живоносен миру. О, в Бо молитву на горе творяше, о, важе в саде поношение ношаше, но с радостью неплоды рождают Богородицу и питательницу жизни нашей. Халдейская пища, гнем распалаемая, ворошащийся Духом Божиим предстоянием, отроцы по Яху, благословенности Божий Отец наших, Пресвятая Богородице, спаси нас, празднуем чисто и верно поклоняемся Святому Твоему Рождеству, поюще Сына Твоего, им же избавихомся древнего Адамова ныне осуждения. Пресвятая Богородице, спаси нас, ныне Анна веселится и вопиет хвалящийся, Неплоды сущи, родих Божию Матерь, я же ради осуждения Евину разрешися, я же в печалях болезнь, Пресвятая Богородице, спаси нас, Адам свободися, Ева ликует, и вопиют духом к Тебе, Богородице, Тобою избавихомся первородной клятвы, явшуюся Христу, Пресвятая Богородице, спаси нас, о чрево, вместившее Божие селение, о утробу, носившее небес ширшую, Престол Святый, мысленный кивот священия, слава Отцу и Сыну и Святому Духу, Отца прославим Сына и Духа во единстве Божества, Троицу Пресвятую нераздельную, несозданную и супресносущную, единосущную, и ныне и присно и во веки веков. Аминь. Ты, Бога, едино родилася Деву, преславно Ты, естество обновилася Рождеством Твоим, Мария, Ты, Еву, разрешилася первородной клятвы, Богородительница чистая, покрывая водами превыспрение своя, полагая морю предел песок, и содержая вся, тяпает солнце, тя славит луна, Тебе приносит песни вся тварь, яко содетелю всех вовеки, Пресвятая Богородице, спаси нас, сотворивы преславное неплодней утробе, от верзой Анны, нерождающая ложе сна, и плод ей дал. Ты, Боже святый, Ты, Сыне Девы, Ты от сия плоть приял еси, присно цветущая Девы и Богородицы, Пресвятая Богородице, спаси нас, затворяя бездну и отверзая ее, возносяй воду в облацах и даяй дождь, Ты дал и Господи, от неплодного корени прозябнути, Анны святые, причист плод и родите Богородицу, Пресвятая Богородице, спаси нас, делателю мыслей наших и насадителю душ наших, Ты неплодную землю, благоплодную показавы, Ты древле сухую родовиту, благоквасную бразду, плодоносную садила еси Анну святую, причист плод израстите и Богородицу, Пресвятая Богородице, спаси нас, Придите все узрим, яко от чертога мала Божий град, ныне рождаемый, и же от двери утробный исход имущую, вход же неведущую общение, един Бог зиждитель сею пройде стезею странную, слава Отцу и Сыну и Святому Духу, о Троице присущная единица собезначальная, тяпает и трепещет множество ангел, небо и земля и бездны ужасаются, человецы благословят, огнь работает, вся послушают Тебе, Троице Святая, со страхом я же в твари, и ныне и присно и во веки веков. Аминь. О новейшего слышания, Бог Сын Жены, о бессеменного Рождества, безмужная Мать и рожденная Бог, о ужасного видения, о зачатие странного Девы, о несказанного Рождества, истинно паче ума вся и видения. Чужде матерям девства и страну девам деторождение, на Тебе, Богородице, боя устроишася, тем Тя вся племена земная непрестанно величаем. Пресвятая Богородице, спаси нас, достойной Богомати Твоя чистоты, Рождество наследовало еси через обещание, иногда бо неплодней, Богопрозябен плод, вдалася еси, тем Тя вся племена земная непрестанно величаем. Пресвятая Богородице, спаси нас, исполнися вопиющего пророчеству, Ваголит Бо, восставлю скинию падшую священного Давида в Тебе чистое, прообразившуюся, я же ради всех человеков персть в тело создася Божие. Пресвятая Богородице, спаси нас, пеленам поклоняемся Твоим, Богородице, славим давшего плод прежде неплодней и отвершего ложесна,
нерождающий преславно, творит бо вся и лика хощет, Бог сый самовластен, Пресвятая Богородице, спаси нас, як удар тебе, Богородице, песнопение, отани рошися, верно дароносим, матери матерь, девы же деву едину словословище, поклоняемся тебе, поем и славим, слава Отцу и Сыну и Святому Духу, чужде есть беззаконным славить и безначальную Троицу, Отца и Сына же и Святого Духа, несозданное вседержавство, ей же мир весь содержится манием державы и я, и ныне и присно и во веки веков, аминь, вместилась в утробе Твоей Дево Мати, единого Троицы Христа Царя, Его же поет вся тварь и трепещут вышние чини, того моли все чистое спастися душам нашим, Господи помилуй, Господи помилуй, Господи помилуй, от неплодная днесь Анны цвет произыди Богородица, вся благовония Божественного исполняющей концы мира и радости всю наполняющей тварь, юже поюще достойно восхваляем, як усущу земнородных превысшую, слава Отцу и Сыну и Святому Духу и ныне присно веки веков, аминь. Адаме обновися, и Ева возвеличися, пророцесо апостолы ликуйте и праведными, общая бо радость воссия, ангелов же и человеков, от праведных неси, якима Иоанны, Богородица Мария. Владычице Пресвятая Богородице, утешение скорботных, врачебница болящих, покровительница всех в нужде и бедствии, пред Твоим непорочным образом, ныне преклоняем колено души и тела нашего, и припадаем во всеобъемлющем почтении и глубочайшей вере, благовейно воздыхая к Тебе, Царица Небесная, молим Тебя, Великая Царица Небесная и Земная, обрати свой милостивый взор на рабов Твоих, напишите имена и прошения в комментариях, грешных и недостойных, помилуй нас, материнский утешь, и укрепи нас в вере и надежде, покрый своим покровом милосердия и заступничества, убереги от беды и искушений в этой жизни земной, о подательница всего блага, ниспошли свою милость и благословение на нашу деятельность и повседневные нужды, да благополучно исполняются все начинания наши, да утверждаются дела рук наших, пролей свет божественный на путь наш, дабы мы не соскользнули во тьме неведения и греха. Молим Тебя, обрадованное, да укрепишь нас в духовной жизни, в исполнении заповедей божественных, в постижении Святого Писания. Подай нам силы, чтобы с христианской терпимостью и любовью переносить испытания и скорби, исцели телесные и душевные наши болезни, утоли печали и тоски душевные. Пресвятая Богородица, просим Тебя, будь нашей защитницей во всех опасностях жизни, о великая заступница, обереги нас от всякого зла, от козней дьявольских, от врагов видимых и невидимых, от злобных завистников и клеветников, будь нам проводницей во времена перипетий и сомнений, во времена тяжких решений и испытаний, молим Тебя, напишите имена и прошения в комментариях. Драгоценная жемчужина Небесного Царства, помоги нам в постижении себя, в познании и исполнении Божьей воли в нашей жизни, очисти наш разум от мрака неведения, научи сердце наше вкушать благости и милосердия, избави нас от гордости и самолюбия, наполни наши души смирением и благовением, Матерь Божья, прими наши молитвы и вознеси их пред престол Господень, будь нам заступницей и помощницей на суде Божьем, и когда придет час последний наш, прими души наши в руки Твои материнские и представь их пред Сыном Твоим, Господом нашим Иисусом Христом, мы возлагаем на Тебя всю надежду нашу и величаем Тебя со всеми ангельскими чинами и всем сонмом праведных, как Владычицу Матерь Божию, Покровительницу, аминь. Ставьте лайки под видео, пришлите это видео ближним вашим для распространения Слова Божьего, благословение Господне пусть пребывает со всеми нами.